Ласка, уважающие. Евген Леонидович, это глава комиссии испытаний экологии и природокористования Романской Рады, Житомирской областной державной администрации. У нас вот докладывали, у нас это, как реклама, сами скажете, рекламу, программа. Всем здравствуйте. Значит, в двух словах объясню, что такое, ну, для тех, кто не знает, что такое громадский рак. Значит, два года назад указом президента Украины были созданы общественные советы по надзору за действиями власти. То есть при каждой области администрации были созданы громадские рады, в которые вошли в профильный комитет. Я извиняюсь, аудитория небольшая, я могу вообще без микрофона, а? Нет, вот Нет, на микрофон, потому что у нас видео пишется. Видите, А я, я теряюсь, я нормальный человек. Вот. Получается, значит, по профильным комиссиям были созданы вот эти комиссии. То есть мы впервые встретились два года назад, те, кто в общественной организации. Вот. И таким образом возникла вот эта комиссия по экологии, которую я возглавил, так как я до этого уже занимался экологией и возглавил ее. В 2011 году мы столкнулись с тем, что Житомирское областное управление экоресурсы пришел меморандум по сотрудничеству между ресурсами и администрацией города и области. То есть меморандуме говорилось, что средства, которые собираются по утилизации в торстрия, возвращаются потом на область в виде там определенного процента, но не деньгами, а возвращается информацией, там материальной базой, то есть допустим те же урны для отходов вот, и так далее. Вот. Надо было единственное, ну и основная цель этого всего была значит, что основная цель была постановки завода по мусоропереработке в Житомирской области, ну, в регионе в частности и по Житомиру. Вот. Поэтому к нам обратился начальник управления э, Житомирского областного управления, чтобы мы ему помогли провести круглый стол. Ну, мы занялись этим вопросом. Значит, на круглый стол мы предполагали пригласить мэра, естественно, губернатора, прессу и телевидение. Вот. И мы должны были разработать совместно с властью шаги по установке в городе за счет в городе установки завода за счет средств, которые выделяет Кабмин от УКРК ресурс В принципе, для нашего города казалось бы, что еще надо. Везде же мы кричим, что денег у нас нет. Тут деньги дают. Скажем так, не бюджетные, ну, в общем-то, не важно. деньги дают. Вот. Мы собрали круглый стол. Не пришел ни мэр, ни губернатор. Ну и после этого, в общем-то, началось. Вот, значит, меморандумы мы передали и мэру, и губернатору. Естественно, как общественность мы решили оговорить какие-то условия, ну, временные условия имеется в виду, что там в течение месяца изучится меморандум, доложит мэру, доложит губернатору. По поводу губернатора я ничего плохого не могу сказать, до него действительно дошло, но потом вот эти вот предвыборные все начались. А с мэром у нас, с администрацией города, у нас вообще это все зависло в воздухе. То есть, ну, вообще никак. Я знаю, что вопрос дошел до того, что выделилась через депутатов земля, вот, на которой должен был выставляться завод, и на этом все закончилось. Вот. Ну, так как мы общественность, нам наша общественность, которая нас туда выбирала, не дает покоя, нас начали доставать, естественно, почему вопрос повис в воздухе и так далее. Вот. Мы со своей стороны начали уточнять у Житомирского отделения ресурсов, каким образом и что. Ну, тишина, в общем-то. На самом круглом столе, когда мы встретились, значит, была такая интересная информация. Наша Житомирская свалка закрыта юридически решением почему-то Киевского суда еще в 2009 году. То есть юридически ее просто нет. Но, естественно, по жизни вывозить некуда. И оно вывозится туда. То есть, как нам потом объяснили представители городской санстанции, собрались, документы сделали, открыли и поехали. Все. Вот. И получается, значит, на данный момент, ну сколько, год уже прошло, вопрос о заводе, ну вообще никак. То есть, получается, вот я предыдущих людей слушал, там в том зале, и вообще с людьми общался э, по Житомиру, такая же примерно ситуация со свалкой, как и в остальных других регионах. То есть, в принципе, мы говорим об этом, все знают, что это надо, но не получается что-то делать, не знают почему. Вот. И получается на данный момент, что э, вот сейчас вот мы пытаемся обратиться... Э, Житомирское областное управление, опять же, ресурсов, чтобы знать, ну, год вот все-таки прошел, скажите, есть эта программа, нет этой программы, чтобы знать, если что, мы привлекаем другого инвестора, нам, в принципе, без разницы, вот, ну, как бы, нам сказали, что ответят на этот вопрос, в Марии вообще там вопрос зависит, ничего не понятно, вот, и получается, э, вот, так, э, по заводу вот такая ситуация, что ничего не понятно, дальше, 2011 год, Комиссии, так как э, громадская рада, мы существуем по положению, утвержденным министерством юстиции, что мы дорачи орган, то есть, ну, по большому счету, мы советуем, рекомендуем советуем силовых э, как это, силовых функций у нас нет, то есть прийти там, закрыть предприятие и так далее, мы такого не можем. Вот, различную работу, которую, допустим, вел лично я в прошлом году, мне показала по статистике. Значит, из 10 предпринимателей, это же я проверял, вернее, ну да, я пытался проверять и смотрел, как реагируют предприниматели по тот же закон об отходах. Из 10 человек, 7 знают, что в принципе закон есть. Но что чего но закон-то в восьмом году? То есть сколько лет тоже? И все равно до лампочки. Вот. Плюс мы проверяли еще форму 1ВТ. Есть так называемая форма 1ВТ. Это облик видходов, топоковальных материалов и далее. Так вот, из 10 предпринимателей 7 ну, знают, что есть форма такая. Знают где-то там. Вот. Один из 10 знает, что она есть, и она у него есть. Но он не знает, что с ней делать. Но остальные это понятно. Вот. И получается, что в принципе те люди, которые у нас ведут хозяйственную деятельность, это имеется в виду и рынки, и Житомирские торговые сети, я не говорю те, которые ну, филиалы у нас находятся, вот. они вообще никак себя не ведут по отношению со вторсырьем и с мусором. Вообще никак. То есть выбрасываются куда? Ну, вот, куда выбрасываться, туда и выбрасываются. Я не знаю, как это по Киеву, как на рынках, как ваши торговые сети, понятия не имею. Но вот по Житомиру это картина уже ужасно. Вот. Ну и проанализировав вот такую вот небольшую э, работу по Житомирскому региону, мы в комиссии пришли к выводу, что надо вести разъяснительную работу среди населения и особенно среди учеников школ. Вот. Мы пришли к выводу, что надо проводить так называемые акции. Вот такие акции у нас родились, значит, среди школ. У нас, получается, есть один экологический лицей, но на 40 школ по городу на 260 тысяч населения это вообще ничего. Вот. Мы пришли к такому выводу, что, допустим, в школе ставятся на этаже две урны, которые одна органика, вторая неорганика. И ребенка мы начинаем, допустим, с того же 4-5 класса приучать к тому, что яблоко сюда, а пакетик сока сюда. То есть, ну, 21 год тогда уже это независимости якобы. Вот. Никто ничего не понимает, куда чего делать. Слава Богу, у нас год назад один прогрессивный начальник ЖЭКа, который является депутатом горсовета, он пробил по городу и поставил эти контейнеры для раздельного сбора ПЭТ, макулатура и стекло. Слава Богу, народ уже за полгода, ну больше получается, начал это отдельно скидывать. Слава Богу уже. Ну, во всяком случае, в больших домах. Частный сектор я не беру, там вообще работа не почат играть. Вот, то есть по школам мы вот такую вот э, акцию задумали, пришли в Горано, Горано нас поддержало. Ну, в принципе, они же поддерживают, делают они, они делаем мы. То есть нам были заданы вопросы, кто в школе этим будет заниматься. Ну, все показывают на завхозах. Мы провели работу с завхозами, что ребята, давайте, если не мы, то кто? Опять все будут плевать и всем будет наплевать. Давайте хоть что-то делать, давайте. Вот, И э, так как у нас значит, есть тр, э, сеть торговых магазинов э, Экомаркет у нас порядка 6 магазинов, и получается они затрагивают, вернее, находятся в спальных районах города, где большая часть населения проживает. Вот. Вышли на эко-маркет, тоже они как бы нас поддержали. Объясню почему. Значит, я просто эко-маркет им расшифровал не как экономный магазин, а как экологически чистый. Им почему-то это понравилось, купились на это дело. Ну и опять же, э определенный ответственный человек в сети Экомаркет, который уже в Киеве сидит, естественно, которому лень двигать руками и ногами, ему проще электронку открыть. Вот, присылаем туда месяц подряд эти сведения об акции там, и так далее. Он якобы смотрит, неделю дозвониться нельзя, но в конце концов прошло. Слава Богу, с ресурсами было по-другому. Прислали, девочки посмотрели, все нормально. Вот, в принципе, это особо объяснять-то и не надо. Они как бы и сами все понимают. Это вот что касается по школам и по магазинам. У нас в городе работает фирма по утилизации опасных отходов. Значит, мы решили провести совместную акцию этой фирмы с нашей комиссией. Значит, мы вышли опять же с предложением на Героно об утилизации люминесцентных ламп, ну и вообще вот от ламп отработанных бесплатно для детских садов. Ну естественно сказать-то одно, да, мы сказали нормально, опять же, кто этим заниматься будет, опять наша комиссия начинает ходить и объяснять по садикам, причем садики все поняли совсем не так, как это надо. Вот, в итоге начали заставлять себя это все делать, но ну, за это время, вот с этого года мы делаем порядка 2000 ламп, мы забрали на утилизацию, бесплатно, естественно. Горано это понравилось. И, соответственно, по школам мы сейчас проводим акции по утилизации оргтехники. То есть, если, допустим, для коммерсантов получается цена оргтехники, ну, к примеру, там, системный блок или монитор порядка 150 гривен утилизации, то для школы мы это делаем 30-40. То есть мы убедили директора фирмы, он пошел на это дело. Вот. Весной этого года в комиссию стали поступать жалобы. По то, что вот я говорил: по работе рынковых и торговых сетей, по работе с мусором. По этому вопросу мы обратились в консультацию в экологическую инспекцию. Нас внимательно выслушали на удивление и ЗАМ нашей инспекции, и начальники ВИНОВИ. Вот, выслушали и помогли. Значит, они помогли нам составить письмо, которое объясняет э, э, руководителю предприятия. То есть текст письма мы сделали один на всех, там порядка 20 предприятий. То есть мы взяли все рынки, Житомирские, за исключением двух э, наших центральных рынков. Вот. И торговые сети взяли э, те, которые решение принимаются в городе, чтобы не ждать, когда там из Луцка через два месяца дядя там по электронке посмотрит, решит, ответит, да или нет. Вот. А тут проще, со своими же договориться проще. Вот. Разработали это письмо. Общее, значит, письмо касается, с одним текстом для всех, значит, касалось о сфере поводжения с відходами, у сфере охраны атмосферного повітря, у разе використания подземных чи поверхневых вод. Тут же получается, допустим, если это рынок, то его касается только тема вторсырья, закон об отходах, а если это торговое предприятие, тот же там сетевой магазин, но имеется в виду местный, и у него есть кафе, то тут же получается уже идет и атмосферное поветрие, и поверхностный вод. Вот. И вот с такими письмами момент мы пошли, пошли к предпринимателям им объяснять. Вот. Оказалось, это достаточно интересное и сложное дело. Значит, работа эта показала, что наши предприниматели, кроме понятий твердые бытовые отходы, экологии и прокуратура, больше ничего не знают. Тем более, они не знают, что вторсырье и твердые бытовые отходы – это не одно и то же оказывается. Что это не все можно выбрасывать в один контейнер. И когда спрашиваешь у него, у тебя договор подписан с фирмой, которая согласно закону должна, вернее, должна обязана иметь лицензию на утилизацию опасных отходов. Пленка там, люминесцентная лампа и так далее. А что такое? Я же контейнер выбрасываю. Тут у меня договор есть, до свидания. Вот, и получается, что... У нас из предпринимателей, ну вот мы говорим, да, о населении предпринимателей, предприниматели считают себя очень продвинутыми. Вот это вот наша работа за два года показала, что предприниматели у нас настолько далеки от понятия в сырье и ТБО, и что с ним надо делать, он с магазина вышел, рядом эту яму выкинул и до свидания. Центр города, не центр города, ему до лампочки, абсолютно. Вот. И получ... Плюс еще столкнулся я с чем. У нас ответственные работники областной администрации, городской администрации, некоторые не знают, что есть разница между второстырьем и твердыми бытовыми отходами. Вот. Поэтому я считаю, что нам и дальше надо вести эту разъяснительную работу, опять же, через эти информационные буклеты. Вот. И естественно желательно, ну это же, я так понимаю, не только проблема по житомирскому региону, то есть наряду с рекламами памперсов, сникерсов, прокладок, водки, необходимая реклама подробная о раздельном сборе мусора, о раздельном сборе в, тор, э, а, в торсерье, о том, что и как, куда можно и для чего это вообще нужно. Вот. Я, например, мы как-то с комиссией сели, решили прикинуть вообще, узнать, кто этим должен заниматься. В принципе, ответа мы ни от кого не получили. Ну, кто-то там должен заниматься, типа там экологии, у экологии спросили, говорят, да нет, у нас такого не предусмотрено. Вот. То есть, в принципе, мы комиссии по Житомирскому региону можем взять на себя такую работу, но вопрос, с кем это все решать, как бы до сих пор не знаю, может нам форум в этом поможет. Вот. Потому что э, живем-то мы в этом городе, растут у нас дети в этом городе, и хочется что-то думать об окружающей среде именно нашего города. Ну вот, спасибо за внимание.